Самая большая проблема, с моей точки зрения, в Украине, это то, что рынок образования провален. Люди не понимают то, насколько важно им получить хорошие знания в современном мире. Они пытаются наработать связи и надеются, что эти связи им обеспечат карьеру и благополучное, успешное будущее. Частично это так. В краткосрочном периоде люди, которые имеют хорошие связи, получат хорошую работу и получат хорошие деньги. Но в долгосрочном периоде, через 5-10 лет, эти люди будут неконкурентны. И для того, чтобы человек всю жизнь смог прожить, независимо от других, качественно и интересно, ему необходимо сегодня, в молодости, в свои первые 10, 20, 30, 40 лет сформировать настоящее понимание жизни. Vox Ukraine и Киевская школа экономики работает над тем, чтобы предоставить эти возможности людям. Мы проводим постоянно различные семинары очень высокого уровня, международного уровня, которых, к сожалению, пока в Украине очень мало. Один из таких семинаров будет проводиться на этих выходных. В этом семинаре участвуют преподаватели из США в том числе и люди, которые практики, работают в Министерстве юстиции американской, преподаватели, которые получили образование в США и понимают экономику не по книжкам, не по интервью, а после пяти лет изучения это в лучших университетах мира. А также практики, которые сегодня работали и продолжают работать над реформой на самом высоком уровне. Мы можем говорить о таких людях, как Пивоварский или Коболев, или не Федор, люди, которые действительно смогли что-то изменить в этой стране, в которой, к сожалению, изменения происходят очень тяжело а, и очень медленно. Я надеюсь, что вы присоединитесь и в группе людей, которые пытаются изменить Украину, пытаются сделать это интеллектуально на высоком уровне, пытаются образовывать себя, пытаются расти. Приходите, становитесь частью, разрабатывайте нетворкинг, стройте свое будущее. Спасибо большое.